Итак, мы будем проповедовать сегодня на теме «Вера для победы». Братья и сестры, мы все можем иметь победу в нашем служении и призвании. Если вы уже с Иисусом Христом, это уже есть самый большой критерий, предусловие, самое главное, чтобы иметь победу во всем. То есть, кто бы ты ни был, аутсайдером или кто остальный, ты можешь иметь успех, раз ты уже во Христе Иисусе. Братья и сестры, есть победа во всем. Вера для победы. Мы об этом не говорим сегодня. Как служитель Бога, ты уже определен Богом для определенной задачи. И потому что Бог тебя родил для определенной цели, это значит, что ты будешь отличаться там. Ты будешь иметь успех там. Бог это уже определил. Он уже тебя определил на успех до твоего рождения. Наша проблема в том, что мы не верим в себя. Но Бог верит в нас. Вот почему Он родил нас. Бог верит в нас. Вот почему Он послал нас в мир. Чтобы именно нас были рождены. Чтобы именно мы были рождены. Чтобы именно нас послал, чтобы осуществить это дело. Бог верит в нас. Где ты работаешь? Ты держишь какие-то рынок, да? К торговле. Я слышал только об одном брате, который хорошей идеей пришел у него на голову. Он говорит: пастор, мы держим какие-то точки на Троещинской рынке. Я говорю, что мне делать об этом? Он говорит: но мы хотим начинать продавать ваши книги там на рынке и евангелизировать людям. Ну, потому что мы стоим вместе целый день, женщины там, они ходят, продают. Но не чем заниматься. Я говорю: давай. И он начинал там проповедовать. И теперь он говорит, что больше 20 человек уже мне тянет. Когда мы будем слушать следующее, когда мы будем рассказывать. Прямо там на рынке, потому что им когда я ходил в церковь. Они по воскресенье говорят: нет, это день торговля, нельзя ходить в церковь. Нельзя уйти с рынка. И он говорит, что у меня уже 20 человек за 2 месяца, которые хотят изучать Библию. Они никогда не слышат такие вещи, они хотят. Они получают в газете и говорят: ну давай, где нам... Он говорит, он пришел ко мне, это мужчина, он говорит: я уже боюсь. Я говорю: почему ты боишься? Я говорю: потому что это слишком быстро растет. Если это растет, то что мне делать? Он говорит: я не знаю, что делать с ними. А я хочу заниматься своей работой тоже, он говорит. То есть везде есть возможности. Нам надо только думать. Везде есть возможности. Везде есть возможности. И при том не просто возможность чем-то заниматься, но возможность быть успешным конкретно, Возможность быть успешным конкретно. Ты можешь иметь успех и победа во всем. Я буду об этом проповедовать в воскресенье. Успех во всем. Победа во всем. Победа во всем. Возможность с Иисусом. Тот факт, что мы с Иисусом, тот факт, что мы уверовали в Бога, тот факт, что есть всемогущий Бог на нашей стороне, это уже подтверждение, это уже доказательство, что мы можем отличаться, где бы мы ни были, за что бы мы ни взяли с Божьим благословением. Только возьми это с Божьим благословением, молись об этом, знай, что Бог отдает тебе добро, занимайся этим, и ты можешь отличаться. Нет одарованных специальных людей от Бога. Мы все одарованы. Помните притчу Иисуса? Он каждому человеку дал таланты. Каждому. Он каждому человеку дал Духа Святого. Каждому. Он не говорит, что Sunday, потому что ты такой особенный, я тебе дам. Вот ты призванный. Мы все призваны. Он всех послал специально. Но если мы смотрим в Библии, какие люди были успешными? Много были призваны, много званых, но мало избранных. Почему? Какое качество отличалось тех, которые были успешными? Я вам скажу, это вера. И сегодня я хочу с помощью Духа Святого построить в вас эту веру, разрушить в вас сомнение, разрушить страх, разрушить чувство неполноценности и построить башню уверенности в вас, что у вас получится. Вы сможете творить дела Божьи в этом мире. Братья и сестры, никто не был рожден Богом, чтобы один был великим, чтобы другой был маленьким, чтобы один был боссом, чтобы другой был мусорником. Нет.
Мы все были созданы семенем Бога, чтобы мы стали великими. Посмотрите, этот брат так хорошо нам говорил. Он говорит, что Бог дал каждому человеку семя. Мы видим семя. Одно семя, зерно. Но Бог видит дерево, на котором много плодов. Но не только Бог не останавливается там. Бог не видит только дерево в этом семени. Бог видит дерево, которые много плодов. И еще дерево, где много плодов, много дерев, где много плодов, много дерев, где много плодов. И в конце концов, в одном маленьком семени Бог видит лес. Лес. Каждое семя имеет способность дорасти до леса. Бог не создал лес. Бог создал семя. И положил на землю. И все росло до леса. Поэтому каждое семя, какое бы маленькое, какое бы ничтожное ты не был, ты дорастешь именем Иисуса. Пророческое помазание. До леса. Дорастешь до леса. Я говорю, дорастешь до леса. Дорастешь до леса. Любое семя может дорасти до леса. Любое семя. Любое семя. Это абсолютно так. Очень часто мы думали, вот Бог меня создал, чтобы я был маленьким. А это нет, ты семя. И в тебе тут же закрыта эту способность. Умножаться и иметь успех. Поэтому Бог благословил человека только одним благословением. Плодись. Маленький уровень. Размножайся. Второй уровень. Каждый человек, каждое семя может размножаться. А потом владычествуй. Не просто размножаться много-много, нет, еще покрой землю. Владычествуй и обладай вообще землей. Полностью покрой землю. Каждый человек, потому что написано, что Бог создал человека, мужчину и женщину, и благословил их. И сказал, плодитесь, размножайтесь, господствуйтесь и владычествуйте над землей. Он благословил человека. То есть каждый из нас имеет уже способность и принцип семени действующим в нас. Чтобы мы могли размножаться до беспредельно. И господствовать. Так что не думай по маленькому масштабу больше. Строй большие планы. Ты будешь успешным. По крайней мере, скажите мне, я вам уверяю на 100%. Даже если вы не верите в свой успех, прошу вас об одном. Держите со мной подольше. Держите со мной подольше. Ходите вокруг меня дальше. Ходите в эту церковь постоянно. Если вы даже не верите в себя, даже если вы не имеете никакой возможности, никакого шанса, я вам сделаю шанс. Не надо ждать Бога, я здесь. Потому что Бог уже дал вам все то, что надо, Он уже вложил семя в себя. Он не будет опять посадить дерево. Он не будет опять почву взять, чтобы другого Адама делать. Он уже все в тебя вложил. Поэтому, если ты даже сам не можешь состояться, я говорю, мы здесь, мы поможем вам состояться и стать великим. Хочешь, не хочешь. Просто будь рядом. Будь рядом. Делай то, что всегда, что я тебе говорю, постарайся делать все. И обнаружи себя однажды, что я уже стал кем-то. А я об этом никогда не мечтал. Потому что я здесь, чтобы это сделать. Я не хочу себя, я хочу вот... Кто приходит на мой путь, он должен стать кем-то. Или уйди в другую церковь. Где ты будешь сидеть и умрешь, и идешь на небо спокойно. Где тебя не будут трогать. Но если ты хочешь быть здесь, готовься расти. Готовься быть деревом. Готовься быть лесом. Во имя Иисуса Христа. Вера для победы. Вера для победы. Вера для победы. Вера для победы. Евреев. Все, которые
отличались в Библии, они отличались благодаря вере. Вы здесь? Все, которые отличались в Библии, отличались благодаря свою веру. Всякий подвиг, я вам скажу, как подвиг совершается. Потому что мы думаем, что только Антоновы подобные могут совершать подвиги. Ломоносовы подобные могут совершать подвиги. То еще. Как это генерал, который полководец недавно. Жуков подобные могут совершать, подвиги. Я вам скажу, одна и единственный критерий, который нужно для подвига. Для подвига. Каждый человек способен на подвиг. Абсолютно каждый. Дима, поверь мне, я серьезно. Абсолютно каждый человек, даже ты. Абсолютно каждый человек. Серьезно, но поверь. Может совершить подвиг для Бога. Знаете, что нужно для этого? У всех у них было одно качество. У них была вера, которая не смотрит, не смотрит на лицо, не смотрит на обстоятельства, не смотрит на себя. Вера, которая неутомимая вера. Вера, которая не жалеет себя. Вера, что я это сделаю. Вера в том, что это поставлено передо мной. Я сделаю это, я состоюсь, я добьюсь, и ничто меня не остановит. Вы знаете, что Бог делает? Бог занимает позицию. Бог тут же занимает позицию за ними, чтобы поддержать их веру. Человек веры не может быть отринут у Бога, не может быть отказан, не может быть отвергнут. Человек веры получает открытый дверь перед Богом. Поэтому прими решение сейчас, что я состоюсь как лидером. Я буду иметь 100 домашних групп. Я буду поднимать 100 лидеров. 10, 5. Сколько бы вам не пошло на голову, примите решение, и вы состоитесь. Потому что Бог занимает позицию, положение за человеком веры. Почему он это делает? Очень просто. Потому что он уже сказал, что только верой ему можно угодить. Он говорит, что всякий человек, кто имеет веру, автоматически его угождает. Поэтому он автоматически стоит за таким человеком. Вы понимаете меня? Как только что он видит веру, все, Бог улыбается. Богу радостно. Бог счастлив. И он только скажет тебе, все, стою за тобою, теперь слушай мою инструкцию. Ты уже слушаешь его, и идешь за ним, и уже все у тебя решено. Поэтому я хочу показать это место Писания. Люди, которые одерживали не маленькие победы, но конкретную, серьезную победу в своей жизни. Как они добивались эту победу? Откройте, пожалуйста, Евреям, 11 главу, 32 по 34 стихи. 32 по 34 стихи. И что еще скажу? Не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне, о Иофате, Иефае, о Давиде, о Самуила и о других пророках, которые верою побеждали царство. Hello? Если кто-нибудь хочет побеждать царство. Братья и сестры, царства берутся и побеждаются только верою. Написано, он назвал эти имена. Он говорит, Давид, Самуил, Варак, Гидеон, Самсон. И у них было что-то общее. Эти все люди, которые верою побеждали царство. Братья и сестры, мы здесь, Бог посадил нас на Украину как церковь. Не чтобы хвастаться, не чтобы говорить, вот какая у нас церковь, вот мы 6 тысяч, 10 тысяч человек, вот нас много, вот какой у нас песник, прославление, вот какое у нас здание. Ерунда, детский сад.
Yerunda prasnis. Смотри на Бога, а что Он думает? Бог думает и мечтает о тех, которые берут царство. О тех, которые берут царство. Мы здесь, чтобы реформировать наше общество. Мы здесь, чтобы привести Украину к Богу. Мы здесь, чтобы все увидели, что есть Бог на небе, который создал все, которому всякая плоть придет. Мы здесь, чтобы украинцы не пошли в ад. Мы здесь, чтобы показать искупительную кровь Христа всем и всякому. Мы здесь, чтобы привести нацию к покаянию. О, Махамахия Маке. О, Мобоко Бобовоша. Калика Босою. Пускай Бог откроет наше сердце. Пускай понимание придет. Пускай откровение придет. Что мы не здесь ради себя, судьба нации лежит у нас в руках, кровь нации у нас в руках, и мы обязаны донести до них Евангелие, которое есть единственная сила, которая может спасать, которая может избавить, которая может искупить, которая может довести эту страну до конечной судьбы. Это в наших руках. Бог поручил нас это дело. Мы брали этот вызов и мы довезем его до конца. Это наш вызов. Это наша судьба. Бог доверил его нам. Братья и сестры, мы должны идти всей силой. Поэтому мы не жалеем себя ради этого. Если надо кричать, мы кричим. Если надо молиться, мы молимся. Если надо рыдать и плакать, мы плачем и рыдаем. Если нужно ездить, путешествовать, мы это делаем. Если нужно проповедовать с огнем, всеми фибрами, мы это делаем. Если нужно жертвовать на это делать, давайте это будем делать. Мы живем не ради себя. Мы уже спасены. Мы живем ради страны. Ради нации. Это наша судьба. Мы знаем истину, и мы должны передать эту истину другим. Видите, все, кто побеждал царство, это дело только одним оружием. Верой. Которые побеждали царство верою. Люди, которые верою побеждали царство. Люди, которые верою побеждали царство. Люди, которые верою побеждали царство. Бабабабая. Братья и сестры, царство все еще можно побеждать сегодня для Господа. Царство можно все еще привести Богу сегодня для Господа. Целая страна может все еще покаяться сегодня. Целое государство может все еще склонить свои колени перед царем царей Господь слушай. Каждая страна все еще может исповедовать, что Он есть Господь слушай, и грядущий царь, искупитель мира, и спаситель вселенной. Все еще могут это видеть. Одна качества не хватает. Где наша вера? Где наша вера? Где наша вера, что мы можем это сделать? Что мы уберем препятствия с нашей дороги? Что ничто не остановит нас? Где наша вера? Что Бог с нами, никто не может быть против нас. Где наша вера? Что у нас хватит сила, у нас хватит мужества, у нас хватит дерзновения. Где наша вера? Что Бог поднимет делателей среди нас. Где наша вера? Что мы построим церковь в нашем городе. Где вера наша? Это именно об этом думал Иисус, когда Он сказал: ребята, когда я вернусь, найду ли я вообще веру на земле? Иисус переживал об этом. Но слушай, если Иисус придет в наше время, давайте скажем Ему: Иисус, ты найдешь здесь веру. Это будет зависеть от меня и от вас. Это будет зависеть от меня и от вас в личности, непосредственно. Люди брали царство верою. Люди верою побеждали царство. Если вы попали в эту церковь, если Бог вас сюда привел, вы есть поколение из тех, которые берут царство. И мы это сделаем во имя Иисуса. Украина спасется в наше время. Мы приведем эту страну к покаянию. Истина Божья будет написана над этим народом. И все страны мира придут сюда, чтобы увидеть, какую славу Бог изливает над этим народом. Это наше время.
Это наше время. Это наше время. Это наше время. Которые верою побеждали царство. Если моя проблема теперь состоится только лишь в том, чтобы побуждать вас начинать домашнюю группу или посмотреться за новообращенным. Где тогда, когда тогда мы дойдем до того, чтобы брать страну верою? Давайте начнем откуда-то. Давайте хотя бы на этом уровне мне не придется тратить силы. Давайте будем сберегать силу на самое важное дело. Которые верою побеждали царство. Царство можно побеждать. И это делается верою. Мы имеем веру, чтобы это делать. У меня хватит веру, чтобы Бог это сделает. У меня хватит веру, что Бог приведет все, кого нужно, чтобы это сделать. Если кто-то здесь и не занимает свое место, и не выполняет всю силу, потому что Бог его привел сюда, Бог на место его приведет другого. Но мы это сделаем. Но я молюсь, чтобы Бог не заменил вас камнями во имя Иисуса. Мы состоимся. Мы состоимся. И никакие преграды нас уже не остановят. Моя личная проблема меня не остановит. Которые верою побеждали царство, творили правду. Это значит, творили праведность. Братья и сестры, возможно, чтобы посредством веры сделать силу праведности царить в обществе, в городе. Мы можем сделать переворот, духовный переворот для казино и поставить правду Божию. Мы можем творить правду в нашем поколении. Мы можем посредством силу веры перевернуть неправды, искоренять с общества неправды и утвердить Божью праведность. Верою творили правды. Братья и сестры, давайте пускай это напишутся от нас тоже. Что верою Бога Иисуса, верою в силу праведности, мы сделаем так, чтобы люди начали уважать правду. Праведность Божью в этой стране ще беззаконие. Чтобы имя Бога опять наша пользовалась авторитетом. Now, чтобы истина, Боже мой, опять стала ценностью в этом обществе. Это мы можем делать только посредством веры, you know. Верою люди творили правду. И братья и сестры, как наше общество нуждается в правде. Страшно наше общество нуждается в правде. Вот почему мы сеем эту правду по телевизору. Вот почему мы сеем эту правду по радио, по газете. Вот почему я объявил по молодежное служение, чтобы молодежь собрались 2 раза в неделю, месяц. Мы хотим творить правду. Мы хотим свергнуть неправды и беззаконие в нашем обществе. Мы хотим это делать верою. Мы хотим быть везде. В министерстве, пускай там будут люди, которые представляют света. Мы хотим быть везде, в аэропорту, чтобы были там образы Божьи, правда Божья царила. В администрации, чтобы Божья правда царила. Везде покрыть Божьей правдой. Это наша сила. Сила веры. На что мы смотрим? Что мы видим? Верою мы можем утвердить правду. В своем предприятии, там где ты работаешь, мы можем творить правду верою. В твоем доме, где ты живешь, мы можем творить верою правду. Правду верою. В твоем подъезде, в твоем районе, мы можем творить правду верою. Это есть реальность. Потому что вера не бывает без дела. Потому что настоящая вера, она действенная. Поэтому, когда мы провозглашаем правду Божью верою, мы подтверждаем это делами. Вот почему мы ходим на евангелизацию. Вот почему мы проповедуем. Вот почему мы распространяем газеты. Потому что мы верим. Как раз наши дела есть выражение нашей веры, you know. Творили правду.
Творили правду. Творили правду благодаря вере. Давайте скажем, мы будем творить правду в наше поколение. Мы принесем Божью правду в этом народе. Мы принесем Божью правду в этот народ. В этот город. Божьей силой. Мы осуществим это. Бог, помоги нам. Во имя Иисуса. Аминь. Те, кого Бог уважает в Библии, имели что-то общее. Они верили, что они могут это делать. И они шли и делали это. Женщины, мужчины, неважно, молодые, старые, творили правду верою. Побеждали царства и составляли целые страны, клонять свои колени перед Богом и провозглашать Божье главенство Иисуса. Благодаря вере. Которые верою побеждали царства, творили правду, получали обетование. Все, что тебе надо в недре Бога. Все, что у тебя надо в недре Бога. Все, что тебе необходимо в недре Бога. Оно закрыто в Боге. И написано, что эти люди получали исполнение обетования путем веры. Слушай. Обетование свои исполнили, получили обетование. Получали обетование верою. Какое обетование, на каком обетовании ты стоишь? Какое обетование ты еще ждешь от Бога? Верою Бог имеет высвобождение для себя. Верою мы высвобождаем освобождение, что мы, наш народ, мы будем поклоняться и служить Господу. Верою мы высвобождаем освобождение, что я и весь дом мой будем служить Господу. Верою мы высвобождаем освобождение о том, что мы покорим Китай, арабский мир для Господа. Мы высвобождаем обетование тоже верою. Без веры это само собой не придет. Что делает вера? Когда мы верим, мы исповедуем. Когда мы верим, мы работаем к этому направлению. Когда мы верим, мы бьемся. Когда мы верим, мы бежим. Мы двигаемся. Как атлеты, как спортсмены. Верою люди получали обетование. Что тебе Бог обещал сегодня? Верою ты можешь сделать его исполненным. Что, какое обетание Бога, которое было прозвучено в твоем ухе когда-нибудь, ты можешь верою сделать это состоявшееся. Верою люди получали обетование. Что ты думаешь, Бог сотворил, для чего Бог сотворил тебя? Верою ты получишь это обетование. К чему Бог тебя призвал? Какая у тебя цель в жизни? Об этом мы говорим, что верою мы получаем это обетование. Мы состоимся благодаря вере. Я верю, что то, что Бог мне показал, Он сделает, и Он не обманется. А я верю, что если это написано в Библии, это сбудется со мной. Я верю Богу, что я не останусь семенем, я стану деревом, со множественными, но плодами. Я верю Богу, что если Бог видит меня лесом, я стану лесом во имя Иисуса. Верою мы получаем обетование. Верою мы получаем обетование. Верою я верю, что я не пропаду. Верою я верю, что я не буду заурядным. Верою я верю, что я побеждаю грех. Верою я творю правду. Верою я верю, что не мир я побеждаю мир. Верою я не смотрю на свое время, на свое положение временное, на свои трудности временные, на свои невозможные. Я творю правду, получаю обетование все равно. Кто поверит, слушаный от нас? Ну, кто поверит? Кто поверит, что вера творит победу? Кто поверит, что вера берет царство? Кто поверит, что вера творит правду? Ну, кто поверит, что вера получает обетование? Потому что они поверили, поэтому о них было написано.
Потому что они поверили, мы считаем о них сегодня. Потому что они поверили, Божье Слово исполнило в их жизни. Потому что они поверили, они убедились, что Господь праведный, и Его Слово непоколебимо. Потому что они поверили, они убедили в том, что Слово Божье утверждено на небесах. Потому что они поверили, они убедили, что Господь верою угождается. Угождается. Братья и сестры, давайте не будем жить зря. Не будем жить зря. Если вам уже посчастливилось попасть на такие собрания, где вы сможете слушать такие проповеди, надо судьбу уже благодарить. И надо уже поступать соответственно. Верою, которые верою побеждали царство, творили правду, получали обетование и заграждали уста львов. Это тоже верою. Верою ты можешь заграждать всякие уста, всяких львов, которые тебя теперь, ты думаешь, ты боишься, и думаешь, что они поглотят тебя. Всякие львы перед нами, которые мы боимся. Мы боимся, что, может быть, твой лев, который ты боишься, это одиночество. Ты можешь заграждать уста этого одиночества, духа одиночества. Это лев. Ты можешь заграждать уста верою. Не надо пистолет. Они заграждали уста львов верою. Может быть, твой лев это финансы. Ты боишься, что тебе никогда не хватит финансы и так далее. Верою заграждают уста львов. Может быть, твой лев, который ты думаешь, что поглотит тебя, это твоя семейная ситуация, семейное положение. Верою ты можешь заграждать эту львов. Может быть, твой лев, который ты думаешь, что поглотит тебя, это твои слабости, ты можешь верою заграждать эту львов. Уста эти львов. Может быть, твои львов, которые ты думаешь, что поглотит тебя, это, проблемы с твоими детьми, ты можешь верою заграждать этих львов. Может быть, это твоя супруга или супруг. Это есть твой лев, который ты боишься поглотить тебя, ты можешь заграждать уста этих львов. Верою люди это делали. Верою люди это делали. Может быть, твой лев это государство, правительство, это органы. Ты боишься, ты думаешь, что они тебя поглотят и убьют и уничтожат. Можно верою заграждать им уста. Может быть, твой лев, который поглотит тебя, это начальство или это что-то такое. Верою люди заграждают уста львов. Почему, когда бросили Даниила во рву, оказывается, что не просто Бог пришел. И это не просто была воля Божья, чтобы лев его не поглотил. Это действие его веры. Это о чем Библия говорит нам. Это было действие его веры. Личной веры. Не Бог пришел. Это было действие его веры. Он был спокоен. И Бог среагировал на веру. Он был уверен, что он видит. И встретится с этим царем опять. И Бог среагировал на его веру. Покажи твою веру Богу. И Бог даст тебе подтверждение. Простери твою веру Богу, и ты увидишь соответствующую реакцию Божию. Его действия. Которые верою побеждали царство, творили правду, получали обетование, заграждали уста львов. Какой из них ты сделаешь? Можно все сделать верою. Угашали силу огня верою. Угашали силу огня верою. Угашали силу огня. Их бросили в огонь. И огонь потерял силу. Пожрать, или как мы говорим. Огонь потерял силу пожрать.
Agom patera silu. Garet. Потому что они вошли туда с верой. Вераш. Просто то, что мы верим в сердце. Тогда скажите, что нам невозможно. Вера для победы. Вера для победы. Теперь я уже смотрю на город по-другому. Я здесь сегодня ходил по городу, видел столько людей на рынке и так далее. Я говорю себе, они должны быть в церкви. Они придут в церковь. Они идут. Я езжу в машине по городу. Я вижу много машин, все спешат сюда. Я говорю, Боже мой, нет. Я направляю своей верою их в церковь. И чтобы все этот район был забитыми машинами. Я это вижу. Однажды. Вот что такое верою. То, что ты не увидишь, то, что ты не увидишь в духе, ты не увидишь. Но то, что ты не видишь в духе, ты не увидишь на будущее. Верою. Вера для победы. Вера для победы. Верою они избегали острые меча. Верою избегали острые меча. Верою избегали острые меча. Верою. Это вера для избавления от опасности. Всякая опасность, когда твоя вера на месте, проходит, минует тебя. Потому что Бог реагирует и дает защиту. Посылает за охрану ангелов. Когда твоя вера поднимается к Богу. Это как антенна, как спутниковая связь. Когда посылает картину тут же на землю. Когда твоя антенна поднимается на небо, Бог реагирует. И посылает это изображение, о чем ты веровал. На тебе веру. На землю. Вы здесь? Верою люди укреплялись от немощи. Потому что многие думают, что я немощный, я старый, но уже 70, но уже 80, я больной. Верою люди укреплялись от немощи. Верою люди укреплялись от немощи. Верою люди, давайте скажем, верою люди укреплялись от немощи. Скажи, верою я побеждал всякую мою немощь. Я укрепляюсь на всей моей немощи. Собственной верою. Немощь никогда больше меня не остановит. Именем Иисуса. Верою я укрепляюсь над этой немощи. Никакая слабость меня уже не остановит в жизни. Верою я побеждаю эту слабость. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Это то, что будет. Это то, как ты должен говорить. Это то, что ты получишь в результате. Верою люди получили, люди были крепки на войне. Я вам скажу, у нас будет много войн. Если мы хотим действительно делать что-то качественное для царства. У нас будут много войн. Но верою люди были крепки на войне. Люди удерживали победу. Одерживали победу. Верою люди одерживали победу на войне. Люди терпели до конца верою. И приносили победу. Братья и сестры, давайте мы скажем, моя вера поднимает меня до потолка. Это серьезно. Моя вера несет меня вперед. Моя вера несет меня вперед. Моя вера меня несет вперед. Несет победы. Если это оправдалось для них, оправдается для нас. Аминь. Если Бог ради веры
Atpeshatal ikimena w Biblii, eta zrabota dla nas. Jeśli Bóg radi ich were adelil adenu glavu z Biblii i pasvetil ni adnoi teme drisho drugoi no veroi to eta vera zrabota dla nas. I me veroju sovershim to și mă vile prizvane. Ani și-o veroju praganiale palkishujih. Veroju pagnale palkishujih. Tvoje eta balezim tvojom tela eta polkishujih. Te može praganiaci vo veroju. Eta nishita tvojom dome eta palkishujih. Eta strach tvojej žizin eta polkishujih. Te može praganiaci vo veroju. Eta besoni sa tvojej žizin eta polki drugi shujih. Eta переживание твоей жизни постоянно, это палки чужих. Можно прогонять их верою. Это чувство неполноценности, это полки чужих. Нужно прогонять его верою, и можно. Это боязнь потерпения неудачи, это полки чужих. Нужно прогонять верою. Вера для победы. Вера для победы. Евангелие от Марка 9:23. Иисус говорит: «Сие говорю вам, что все возможно верующему». Сие говорю вам, что все возможно не только Богу. На одном месте написано, что все возможно Богу. Но в этом месте что написано там? Если вы сможете веровать, все возможно верующему. Кто-нибудь нашел? Считайте, как Иисус сказал. Иисус сказал ему: если сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующему. Если сколько может веровать, если сколько-нибудь может веровать, если сколько-нибудь может веровать, если сколько-нибудь сможет веровать, если сколько-нибудь может уверовать, если только ты сможешь веровать, если только ты сможешь веровать, мы сможем брать Украину. Если только сможем веровать, мы сможем творить правду в этом народе. Если только сможем веровать, мы сможем принести Божье царство на эту землю. Если только сможем веровать, если только сможешь уверовать, если только сможешь уверовать, все возможно верующему. Поднимите свои руки и скажите Богу: мы приняли решение уверовать. Мы приняли решение уверовать. Мы приняли решение уверовать. Мы приняли решение уверовать. И не будет ничего невозможного для нас. И не будет ничего невозможного для нас. Мы приняли решение уверовать. И все будет возможно для нас. Во имя Иисуса. Ты сможешь сам один взять этот рынок для Бога. Ты сможешь сам один взять этот район для Господа. Ты сможешь сам один взять этот дом для Бога. Ты сможешь сам один взять этот бизнес, предприятие, фирму для Бога. Ты сможешь сам один верой, если только сможешь уверовать. Если только сможешь уверовать. Но если только сможешь уверовать. Если только сможешь уверовать. Но если только сможешь уверовать. Все возможно. Все возможно. Все возможно. Всякому верующему. Женщине все возможно. Мужчине все возможно. Молодому все возможно. Старику все возможно. Если только сможет уверовать. Вера для победы. Вера для победы. Вера для победы. Now, вера для победы. Вера для победы. Вера для победы.
Vera dla победы. Vera dla победы. Vera для победы. Now vera для победы. Мы будем иметь победу во всяких делах во имя Иисуса. Мы не только здесь, чтобы сделать какое-то хорошее, приятное собрание. Поэтому люди не могут всегда понимать нас. Поэтому люди не могут понять тебя, когда ты знаешь, что ты хочешь. Когда ты человек наполненный верою, ты не можешь уже быть обыкновенным. Ты не можешь уже быть заурядным. Ты не можешь уже поступать как другие. Ты всегда что-то делаешь против течения. Ты всегда идешь против течения. Потому что ты видишь то, что другие не видят. Потому что ты видишь глобально. Потому что ты не можешь больше размышлять и быть маленьким в размышлениях. Братья и сестры, уберите границу. Уберите ограду в своем мышлении. Уберите ограду. Уберите границу. Уберите границу. Уберите лимит. Уберите лимит. Уберите лимит. Уберите лимит. Богу все возможно. Он поднимет нас до того уровня, который мы сами не могли и мечтать. Во имя Иисуса. Давайте начнем смотреть на этих героев по именам. 32 стих. Второй стих. И еще что скажу, и что еще скажу, не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне. Кто такой Гидеон? Гидеон был самый последний ребенок в его доме. Он был из самого маленького племени рода в Израиле. А он сам был самый последний, самый маленький из его дома. Кроме того, Гидеон был ужасно боязливым человеком. Он жил в страхе. Он спрятался. Мужчина спрятался там, где тащила пшеницы. Он боялся больше вас. Он был испуган весь. Но из него, когда Бог научил ему, как он сейчас учит вас, урока веры, из него Бог сделал победителя царств. Царство берущее. Давайте посмотрим быстренько. Я хочу, чтобы кто-то открывал Библию для меня быстренько. Судей, 6 глава. Книга Судей, 6 глава, 11 стих. 11 стих. Судья 6, 11. Мы видим его здесь. И пришел ангел Господень из сел в Офре под дубом, принадлежавшим Иоасу, потомку Авиезерову, сын его Гидеон. Выколачивал тогда пшеницу, тащили, чтобы скрыться от мадианитян. По крайней мере, вы не скрываетесь, как Гидеон. Вы пришли сюда в такое время, а он был еще хуже вас. То есть, какой бы слабый ты ни был, Бог может из тебя сделать самого великого гиганта. Скажи соседу, какой бы слабый ты ни был, Бог может тебя сделать самого сильного гиганта. Смотрите на меня, братья и сестры. Слушайте, Бог знает твои слабости. И Бог знает, как превратить твою слабость в силу. Бог знает, как превратить твою немощь в крепость. Бог знает, как превратить твой грех в праведность. Бог знает,
как превратить твое переживание в дерзновение. Бог знает, как превратить тебя из слабого в сильного. Бог знает, и не зря Он проводит тебя через те обстоятельства, через которые ты проходишь. Потому что Он уже принял решение работать над тобой. Потому что Он уже принял решение сделать что-нибудь из тебя. Не зря ты переживал, и единственный ты переживаешь то, что ты переживаешь. Потому что у тебя есть судьба, которая не как у другого. И Бог не хочет оставить тебя какой-то, как ты есть. Так что соберись, подними плечо, голову, стань ровно. Готовься идти с Богом. Это таким образом, таким он был. Он сказал, Господь Бог, 13 стих. Господин мой, если Господь с нами, то от чего постигло нас все это? И где все чудеса Его, о которых рассказывали нам отцы наши? Говоря, из Египта вывел нас Господь, не оставил нас Господь и предал нас в руки мадианитян. Он был абсолютно разочарованным человеком. Абсолютно негативным. Он вообще не думает, что Бога нету на свете. Ты еще не дошел до этого уровня. Ты хочешь ходить в церковь. Ты хочешь молиться. У него была похожая ситуация. 14 стих. Господь воззрел на него и сказал, иди с этой силой твоей и спаси Израиля. Он себя видит немощного. Он себя видит младшего, самого последнего ребенка, а Бог видит у него мощь. Бог тебя видит лесом, дорогой. Ты есть лес. Ты есть лес. Ты есть лес. И ты восстанешь, чтобы творить правду Божию в твоем поколении во имя Иисуса Христа. И спаси Израиля от руки мадианитян. Я посылаю тебя. Пускай это будет слово Божье к тебе сегодня. Напишите это в первой странице вашей Библии. В скобках, в кавычках. Я, Господь, посылаю. Нет, я посылаю тебя. Тире, говорит Господь. Ко мне, Николай, Татьяне, Оксане. Или как вас зовут? В это кавычках напишите. Я посылаю тебя. Это слово Бога к вам. Ко мне, Николай, Александра, Саша, Вере, Наташа, Ларисе. Да. Так говорит Господь. Видите, мы видим себя немощными, а Бог рассчитывает на нас. Иди спаси Израиль. Ты спасешь. Я никто. Ты спасешь. Братья и сестры, смотрите на меня. Его судьба была в том, чтобы он пошел и спас Израиля. У тебя так же, как и он, есть твоя судьба. Ты все равно хочешь слышать этого, не хочешь слышать, ты все равно определен Богом, чтобы кого спасать. Хочешь, не хочешь, все равно так и есть. Ты определен Богом, чтобы избавить кого-то. Потому что тем больше, тем раньше ты станешь, тем лучше. Тем быстрее соберешься, тем лучше. Бог знает, как избавить тебя от твоей слабости. Давайте посмотрим, как Он избавил его от его слабости. 7 главу, 22 по 25 стихи. Между тем, как 300 человек трубили трубами, обратил Господь меч одного на другого во всем стане, и бежало ополчение до Бевшиты, к Сараре,
до предела Авель-Мехоле. Это я читаю 7 главу, 22 стих. Близ Табафи. Табафи. И созван израильтяне из колена Нефалимова, Асирова, и всего колена Манасиина. И погнали за мадитянами. Гидеон же послал послов на всю гору Ефремову, сказать: выйдите навстречу мадитянам и перехватите у них переправу через так далее, так далее, так далее. Короче, то, что я хочу вам сказать здесь. Он думал, что он такой немощный, я даже не могу себя спасать. Поэтому Бог показал ему знамение. Мне не нужна твоя сила. Мне не нужна твоя ум. Я не умный, я не образованный. Мне не нужно твое образование. Мне не нужна твоя мощь. Мне не нужны твои связи. Тебе ничего не нужно. Ни связи, ни деньги, ни университет, ни образование. Тебе нужно только я. Поэтому, когда Бог его послал на фронт, Бог даже не позволил ни ему, ни его 300 человек, не позволил им даже поднимать свой меч. Бог говорит, это я буду это делать. Слушай, братья и сестры, все, к чему Бог тебя посылает, не думай, что ты это будешь делать. То, что Бог требует от тебя, верить, что ты это сделаешь вместе с Ним. И ты только на что пойдешь, только послушайся. То, что ему надо, это послушание. Ты только сделай, послушайся, пожалуйста. Как только что ты послушаешься ему, обнаружишь, что слушай. Не даже ничего не пришлось делать. Он все делает. Он все делает. Это не воинством, это не силой. Я думаю, что из всех пасторов Украины я больше всех живу в покое. Я больше всех не беспокою, не переживаю ни о чем. Это для веры. Ты знаешь, что ты сможешь делать. Ты веришь Богу, что Он это сделает. Ты ставишь перед собой целью. Ты идешь к этому, трудишься в этом направлении, подбираешь людей, готовишь людей, толкаешь людей к этой цели. Все. Слушай то, что Он говорит, какое направление, слушайся Ему. Старайся творить то, что ты сможешь делать максимально. И все. Оно слишком легко. Оно легче, чем вы думаете. Легче, чем вы думаете. Видите, я не худею. Наоборот, у меня есть проблема, как худеть. Не пощусь по 40 дней каждый день. Да? Просто я хожу с Богом. Не так тяжело, как вы думаете. Бог превратит твою немощь в силу. Он это сделал для Гидеона. В чем была вера Гидеона? Написано, что он верой побеждал царство. Потому что он видел себя последнего. Из последней колени. Бог говорит, иди. Он рискнул, он пошел. Бог говорит, что сократи армию. Чтобы 30 тысяч пошло против сотни тысяч. Это сумасшествие. Он послушался. Он правильно пошел. Это как на самоубийство. Он пошел, 300 человек. Он пошел. И это не было самоубийство. Бог шел впереди него. Всякий человек, кто идет по вере, Бог идет впереди него. Вот что такое вера. Это прелесть веры. Прелесть веры. Другой, в 8 главе, 28 стих, уже написано о нем, что так смирились мадитяне перед сынами Израиля, и не стали уже поднимать головы свои, и покоилась земля 40 лет в дни Гидеона. Он принес покой 40 лет своей земли благодаря вере. И Библия говорит нам, что он это сделал через веру. 9 часов у нас будет окончание этого урока. И мы будем раздавать книги. И будет второй урок. Вы знаете, второй урок. Вторая проба. Вы помните, вчера мы договаривались так.
Последнее всегда сладче, чем первого. Последний урок будет очень важным. Евреям 11:32. Возвращаемся туда. Кроме Гидеона. И еще, что скажу. Не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне. Мы уже слышали о Гидеоне, который верою принес покой на 40 лет своей земли. Один человек. Верою шел на битву. Один человек. Верою, будучи в рабстве, поднял бунт, армию против господина, страну, которая владычествовала над ними. И верою вышли из рабства. Верою. А Вараке, другой человек, о котором Бог говорит нам, что верою побеждал царство, это Варак. Кто такой Варак? Варак это человек, который тоже книга Судей, 4 глава, который брал и принес победу, творил правду, побеждал верою и принес победу Израилю через веру. В чем было выражение веры Варака? Вера Варака заключалась в том, что Бог ему сказал, он был командующий армией, он был генерал армии, а Бог ему сказал, чтобы он пошел послушание женщине. Пророчице. Будучи генералом, чтобы ты пошел и быть подчинение пророчице. Это большое дело, особенно генералом, офицерам. Некоторые мужчины тяжело подчиняются даже своей жене дома. Они думают, что только жены должны подчиняться мужьям. Но написано, что подчиняйте друг другу. Повинуйтесь друг другу. Но тут Бог, самый большой экзамен, который он дал ему, иди послушайся ей. Она будет говорить, как Бог для тебя. И он стал рабом почти. Генерал становится рабом у женщины. Не бывало. Это было первое выражение веры его. Это о чем говорится. Бог может поставить тебе сотрудничество с любым человеком. Женщина или мужчина, или который ты думаешь, что ты лучше них. Ты умнее их. Ты имеешь образование больше них. Или ты мужчина, или ты способный, или ты имеешь какие-то преимущества перед ними. Если Бог тебя поставит под ними, подчиняйся. Первое его, это подчинение не делается без веры. Подчинение и послушание любому человеку это вера. И это единственный человек, который не был первое лицо, который Бог поставил в этой книге. Из-за его послушания. Послушание и подчинение требует веры. Некоторые из нас мы призваны работать с кем-то или служить кому-то, быть подчинение кому-то, но необходимо, чтобы вера и терпение, чтобы именно через веру мы имели сообщение, а мы имели терпение, мы имели послушание и смирение. Послушание, смирение и подчинение. Это было выражение веры Варака. И благодаря этим качествам, он под руководством Деборы творили победу для Израиля. Принесли победу. Это 4 главы, 5 главу Судей, можно считать. Особенно Судья 14 стиха по 16. У кого-то уже есть? Кто-нибудь открыл? 14 по 16 стихи. «И сказала Девора Вараку: встань, ибо это тот день, который Господь предает Сисару в руки твои. Сам Господь пойдет пред тобою,
И сошел враг с горы Фавора, и за ним 10 000 человек. Тогда Господь привел в замешательство Сисару, и все колесницы его, и все ополчение его от меча Варакова. И сошел Сисара с колесницы и побежал пеший. Варак преследовал колесницы его и ополчение до Хорошев-Гаима, и пало все ополчение Сисарина от меча, не осталось никого. Вы видите, да? Кто сказал ему идти за Сисарой? Кто? Пророчица, Дебора. И он, как верный слуга, пошел и сделал. И была победа. В его послушании, в его смирении и его подчиненности. Следующее, Евреям 11, 32 глава. Не достает мне времени, чтобы повествовать о Гедеоне, о Вараке, о Самсоне. Бог говорит, что Самсон тоже, благодаря веру, творил правду, побеждал царство, благодаря веру, заграждал уста львов. Когда мы говорим и думаем о Самсоне, мы почему-то думаем о каком-то силаж и мускуле, и какие-то человек гиганта и так далее. Но это не было так. Напишите себе так, это не было так. Самсон не был двухметровый. Это Голиаф был двухметровый. Самсон был нормальным человеком. Как я, размером. Он не имел мускулы какие-нибудь. Не. Пускай это разрушает вашу религию. Но это правда. Он не имел физические данные, которые отличаются от других данных. Все, что он делал благодаря веру Бога. Это потрясающе. Он разорвал шелест льва, да, по-моему? Он разорвал льва голыми руками благодаря вере. И ты можешь то же самое делать. Даже не дотрагиваясь до льва. Ты можешь убить льва верою, не дотрагиваясь до него. Как женщина, как девушка или как мужчина, ты можешь любить льва, ты можешь делать те же самые подвиги верою. Он не был гигантом, но абсолютно. Он не был двухметровый, но абсолютно. Он не развивал мускулы, нет абсолютно. Бог говорит нам, что он это все сделал благодаря вере. Это потрясающе. И ты можешь то же самое делать. Где и в чем заключается его вера? Его вера заключается в том, что он сумел идти против все равно этого льва. Он мог идти и все равно сумел идти против единодушно идти против 1000 человек. И шелестом льва убил 1000 человек. Осла. Шелесту осла. Вы представляете себе, один человек, который обыкновенный, побеждает 1000 человек армию. И он мог голыми руками идти против целого государства. И принес мир своему народу. Он бы сомневался. Просто мой волос, но он уверовал, что силу Бога, который помазал его. Он уверовал в силу этого помазания, который его в голове. А это помазание уже на нас. Дух Святой в нас. Мы можем творить правду верой. Вы слушаете меня? И это тоже есть в сути. Если вы хотите считать, можно считать об этом. Самсон был нормальным человеком. 14 глава Судей. 14 глава, 5-6 стихи. И пошел Самсон с отцом своим и с матерью своей Финафу. И когда подходили к виноградникам фимнавским, вот молодой лев, рыкая, идет навстречу ему. И сошел на него дух Господень, и он растерзал льва, как козленка, а в руке у него ничего не было. И не сказал отцу своему и матери своей, что он сделал. Я вам скажу, что это просто действие веры. Иисус Христос сделал то же самое практически. Вы хотите знать, где Иисус это сделал? Евангелие от Матфея. 8 глава, 28-29 стихи. Растерзать львов верою
как Самсон сделал, ты можешь тоже делать. И когда он прибыл на другой берег, в страну Гергесинскую, его встретили два бесноватые, вышедшие из гробов, весьма свирепые, так что никто не смел проходить тем путем. И вот они закричали: «Что тебе до нас, Иисус, Сын Божий? Пришел ты сюда прежде времени мучить нас». И что вы думали, Иисус сделал? Он заставил их преклониться перед Ним. Словом уст Его. Никто не мог ходить вообще там. Никто не может вообще проходить. Потому что они уничтожали их. Но своей верою Иисус не побоялся этих злых духов, которые в этом режиме. Он изгонял их и заставлял их поклоняться Ему. Что не будет ничего. Верою. Братья и сестры, вера творит победу. В твоем служении у тебя нет проблем, когда у тебя есть вера в Бога. То, что Самсон делал, вера то же самое есть в тебе, которое в Самсоне. Эта вера творит тебе правду. Твоя вера победит сатва. Обыкновенный человек. То есть вы знаете, что пастор Саня обыкновенный человек? Я поверил в это служить с Библией. Я не получил помазание ни от кого, никто не молился, особенно для меня или что-нибудь. Нет. Все уже молятся после того, как уже есть все, как я уже сделал все. Просто верить в Библию. Что если Бог это сделал, я верю Богу. Верою мы побеждаем царство. И Евреи 11:32. Не достает мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне и Ефае. Кто такой Ефае? Что он сделал? Судей 11, с 1 по 5 стихи. У него были подвиги верою. Когда он родился, его выгнали из города. Его выгнали из его отцовский дом. Его сделали беспризорным. Если какой-нибудь бомжей здесь, он стал бомжем. Он стал беспризорным. Он стал уличным ребенком. И все равно имеет достаточно веру в Бога, чтобы состояться. Без папы, без народа, без города. Они даже его из города выгнали. То даже сегодня еще бомжи, еще им повезло, что они в городе еще живут. Они вообще его в лес выбрали. И он говорит: нет, я выберусь. Я продержусь до конца. Я состоюсь все равно. Даже если я буду один в лес с животными и с Богом, я состоюсь, и он состоялся. И он стал огромным воином. И когда тяжело, уже стало тяжело своему народу, а им пришлось обратиться к нему, который был изгнан однажды из города, чтобы он освободил их. И верою, его второй подвиг, верою он простил своего народа. И верою, третий его подвиг, вы пишите это, третий его подвиг верою он стал царем над их народом, над этим народом. Четвертый стих, что? Повторять? Первый его подвиг, когда он был маленький ребенок, его выгнали из города. И он сказал, что даже в лесу я один состоюсь. Некоторые из вас, кто-то выгнал вас. Родители отказались от вас, родственники, муж бросил. И вы думаете: без мужа я еще ничего не стану, я еще никем не буду, я еще не... Вам нужна вера Ефаты. Его вообще выгнали, когда ему было 9 лет или сколько лет ему было. Вообще его выгнали, и вообще из города, из дома, из повсюду. Он стал беспризорным. Один сам получил образование. Один сам стал лучшим воином. Один сам вырос. Один сам образовал себя, создал армию. Одному. Это была его первая вера. Первое выражение его веры. Второе выражение его веры.
Верою, что я сказал следующее. Простил, когда нужно было, когда он уже стал великим, это нападали армию филистимские или какой, на его страну, и вся страна не могла выиграть войну. И им пришлось обратиться к нему, ребенку, который они выбросили когда-то. И верою он простил. Верою он простил своего народа и вернулся. Это его второе, это самое. Чтобы простить, нужно верить. Многие из вас, вы обижены на все. Обижены на Горбачева до сих пор. Обижены на Ленина до сих пор. Обижены на Брежнева до сих пор. Из-за него я не могу состояться. Обижены на страну. Почему я родился в этой проклятой стране? Пенсию мою украли. Как это, банк какой-то. Сберегательные, это самое. И книжные пропали. И обижены на все. И сидите там, плачете. Вам нужна его вера Ефай. Чтобы перестать жаловаться на судьбу и вопреки течению, вопреки обстоятельствам идти и состояться. Он верою простил своего народа и вернулся. Третий его подвиг. Он верою опять стал царем над этим народом. Он говорит, он дал им одно условие. Прежде чем я буду воевать за вас, и он уверен, что он победит на войну. Он говорит, что дайте мне соглашение, дайте мне обет, что когда я вернусь, вы поставьте мне царем над вами. Верою он это сделал. И действительно он выиграл. И он стал царем. Верою. Кто сказал, что ты не сможешь стать кем-то? Кто сказал, что ты не сможешь стать великим? Кто сказал, что ты не сможешь стать? Твоя вера определит, станешь или не станешь. Станешь или не станешь. Твоя вера определит. Станешь или не станешь. И когда ему было тяжело, очень тяжело, когда ему пришлось одному идти против целой армии, он дал Богу обет, верою тоже. Это была его четвертый, да? Четвертый подвиг. Он дал верою обет Богу, что каждый первый, кто придет мне на дорогу после моей победы, после возвращения, если я побежу на этой войне, я принесу эту жертву тебе. И вы знаете, когда он возвращался, это была его единственная дочка, ребенок, который пришел ему. И верою он отдал своего ребенка Богу. И написано, что эта девушка пошла на гору и не узнала женщину. Она мужчину, не узнала мужчину. Она отдала свою жизнь Богу. Она стала жертвой. Она отдала себя как жертвой. Не могла выйти замуж или ничего. Это вера, нужно было это сделать. Вы здесь? То есть, кто бы тебя не выписал, или как мы говорим, выписал, да? Списал. Кто бы тебя не списал, его списали окончательно. Но он пошел против приговоров людей и стал человеком. Евреям 11 заканчиваю. 32 стиха. И что еще скажу? Не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне, и о Иофаи, о Давиде, о Самуиле. Нет уже нет времени говорить, и о Давиде, и о Самуиле. Можно говорить. Которые верою побеждали царство. Братья, давайте станем, это наша судьба. Давайте станем на ноги, закройте свой конспект. Верою мы призваны взять царство. Которые верою побеждали царство, верою творили правду, верою получали обетование, верою заграждали уста львов, верою угощали силу огня, верою избегали острая меча, верою укреплялись от немощи, верою были крепки на войне, верою прогоняли полки чужих. Что ты сделаешь верою? Что ты сделаешь верою? Что ты сделаешь верою? Давайте закроем наши глаза, посмотрим на Бога и представим себя перед Богом
Искать им Господь. Ой-ой-ой, лабебеле бария бакария. Если люди творили подвиги верою, о, я верю тебе, что верою моею я совершу подвиг. Верою я возьму царство. Верою я побеждаю царство. Верою я состоюсь. Я верю тебе, Господь. Я доверяю тебе, Господь. Поговори с Богом. Открой свое сердце перед Ним. Отдай себя Богу. Посвяти себя Богу. Только ты и Бог. Закрой свои глаза. Престанься перед Богом. Сокрушайся перед Богом. Сокрушай твое сердце перед Богом. Ты можешь своей верой побеждать царство. Ты можешь твоей верой творить правду в этой стране. Ты можешь твоей верой получить обетование. Ты можешь твоей верой сограждать уста львов. Ты можешь твоей верой угашать силу огня. Ты можешь твоей верой избежать острого меча. Ты можешь укрепиться от немощи. Ты можешь быть крепок на войне. Верою прогонять чужие полки. Каждый посвящает себя Богу. Каждый сокрушается и отдает себя полностью Иисусу. Помолись Богу. И скажи Богу, я верю, Господь, что верою я побеждаю царство. Именем Иисуса. Я беру страны для Тебя. Я возьму города для Тебя. Я возьму территорию для Тебя. Я верю в это. И я благодарю Тебя, Господь. Провозглашая это. Благодари Бога за это. Мы побеждаем царство. Мы побеждаем арабский мир. Китай. Все страны, куда Бог поведет нас. Мы побеждаем с верою. Верою мы творим правду. Мы творим правду на Украине. Мы творим правду туда, куда Бог пошлет нас. Верою мы совершаем праведность Божью. Верою мы получаем обетование. Все обетования Бога в отношении нас, а нас сбудется. Мы получаем их верою. Состоится, исполнится. Именем Иисуса. Верою мы угашаем силу огня. Мы угашаем всякую силу критиков. Мы угашаем всякую силу гонения. Мы угашаем всякую силу огня. Силу преследования. Силу преследования. Именем Иисуса. Угашаем их. Силу огня. Угашаем силу огня.